скажешь, когда там течет? Газу. Тогда и газ. Так ты тогда поверни. Руль-то поверни на себя, о. Все. А чё из-под крышки вот этот масло-то идет? В смысле, где? Ну вот, из-под видишь, крышки? течет. Вот Ну, отсюда вот. Ну, видимо, это я сильно газанул, потому что... И вот отсюда тоже, смотри, вот с этого соединения бежит. Значит, либо Протягивать надо или резинку менять? протягивать надо, либо резинки в говно, либо герметик. Уже Отключай зажигание.